Здравствуйте, уважаемые студенты! Сегодня мы начинаем с вами изучение дисциплины, которая называется «Организация туристской деятельности». Сегодня я предлагаю вашему вниманию тему, которая называется «Туризм и туристская деятельность. Теоретические основы и краткая история». По данной теме я предлагаю вашему вниманию три вопроса или три подтемы. Первое – это введение в дисциплину, организация туристской деятельности. Вторая – краткая история и этапы развития туризма. И третья – сущность и особенности современного туризма и туристской деятельности. По первому вопросу или по первой подтеме введения в дисциплину организации туристской деятельности, сегодня мы с вами рассмотрим предмет и цель, также задачи курса организации туристской деятельности, методологические основы курса, а также сущность организации туристской деятельности. Для того, чтобы лучше понять сущность и содержание любой дисциплины, необходимо понять значение каждого слова, которое входит в название данной дисциплины. И вот первое слово – это слово «организация». Понятно, что туризм связан в большей степени с организацией туристского сервиса, то есть с организацией обслуживания туристов. Поэтому организация туристского сервиса, она должна быть организована таким образом, чтобы учитывались правила организации сервиса. Первое правило, и это очень важное правило, это гарантирование сервисного обслуживания и качества обслуживания. Здесь очень большую роль играет подготовленность персонала и насколько этот персонал знает и усвоил стандарты обслуживания. В туризме это имеет особо важную роль, потому что в туризме, в системе обслуживания туризма, в сфере гостеприимства, например, каждый персонал, каждый работник этого заведения фактически соприкасается в своей деятельности с непосредственными клиентами. Поэтому очень важно, чтобы он знал и соблюдал стандарты обслуживания. И это позволит повысить качество обслуживания. И очень важным моментом является оценка качества обслуживания клиентов. Второе слово в названии дисциплины – это туристское. И считается, что термин «туризм», термин «тур» имеет французское происхождение, а вот слова «турист» и «туризм» впервые использованы в Англии. Первая письменная запись слова «туризм» датируется 1800 годом. Но, тем не менее, многие специалисты в области туризма считают, что туризм все-таки слово более древнего происхождения, и корни его составляет слово «тур», которое имеет древнегреческое происхождение, то есть слово «торнос» означает оборот, круг, круговое движение. Спорными на сегодняшний день являются также слова «туристический» и «туристский». Одни туризмологи считают, что слово «туристический» правильно использовать, а другие считают, что слово «туристский». Но если рассмотреть слово «туристический», то оно связано с существительным «туризм». Слово «туристский» относится как к туризму, так и к туристам. В этой связи большинство туризмологов все-таки склонно к тому, что нужно использовать слово «туристский». И последнее слово – это деятельность. В толковом словаре Ожогова деятельность означает занятие, труд. А в толковом словаре Ефремова это слово имеет значение работа, занятие в какой-либо области.
Оба эти толкования практически подходят к туризму, потому что туристская деятельность – это деятельность, направленная на оказание туристских услуг потребителям с целью получения прибыли или достижения конкурентоспособности. Цель дисциплины организации туристской деятельности заключается в том, чтобы подготовить будущих специалистов в сфере туризма и гостеприимства с умениями и знаниями в области туризма, чтобы они обладали теоретическими и практическими знаниями, могли заниматься туристской деятельностью на должном, на высоком профессиональном уровне в условиях рыночных отношений. Это условия, когда достаточно насыщенная конкурентная среда, и поэтому они должны обладать как совокупностью теоретических, так и практических знаний. Предметом исследования курса являются ключевые моменты процесса организации туристской деятельности, а также проблемы, касающиеся деятельности экономической сферы, в частности, сферы туризма, а также туристской индустрии, которая представляет собой комплекс различных предприятий, которые предоставляют туристам разнообразные услуги, товары, которые им необходимы в процессе их путешествия. Конечно, для того, чтобы исследовать, изучать дисциплину, необходимо использовать какие-то методы. Эти методы делятся на две большие группы. Это общие методы и специальные методы. Общие методы – это научная абстракция, анализ, индукция, дедукция. Это наиболее часто используемые в изучении данной дисциплины темы. Научная абстракция чаще всего используется при исследовании рынка, в частности, туристского спроса, туристского предложения, особенностей туристского рынка. В процессе изучения организации туристской деятельности очень широко используются различные виды анализа. Например, сравнительный анализ, функциональный анализ, причинно-следственный анализ и многие другие виды анализа. Среди специальных методов следует выделить гипотезу, моделирование, мыслительный эксперимент. Последнее используется чаще, потому что когда тур уже разработан, сформирован, уже готов к реализации, необходим мыслительный эксперимент. То есть необходимо продумать каждый момент, который может возникнуть, какая-то ситуация, которая может возникнуть в процессе путешествия туриста, и необходимо находить выходы с минимальными потерями для туриста, для того, чтобы у туриста осталось хорошее впечатление о данном путешествии. Впечатления в туризме играют очень и очень большую роль, потому что именно они способствуют или не способствуют тому, что турист снова и снова потребляет туры, которые разрабатывает какой-то конкретный туроператор. Необходимо обратить внимание на основные направления туристской деятельности. Туристская индустрия носит системный характер, и поэтому здесь в туризме присутствуют различные виды деятельности, среди которых, конечно, на первом месте находится туроператорская деятельность, это разработка, продвижение и реализация туристского продукта. Но не менее важную роль в условиях рыночной конкуренции играет турагентская деятельность, которая направлена на продвижение и реализацию туристских услуг, то есть или туристского пакета. Качество туристского обслуживания во многом зависит от деятельности поставщиков туристских услуг. К ним относятся услуги транспортных компаний, услуги размещения и питания, услуги развлечения. Немаловажную роль играют также деятельность предприятий, которые производят какие-то товары. Это могут быть сувениры, различные снаряжения, спортивные снаряжения имеется в виду, которые используются туристами.
И очень важно, чтобы вы рассмотрели контрольные вопросы, которые позволят вам закрепить ваши знания, полученные по данному вопросу. Они будут размещены на сайте университета, вы их можете прочитать и постарайтесь найти ответ на каждый вопрос. Следующий вопрос – это краткая история этапа развития туризма. Здесь мы обратим внимание на особенности путешествий в древнем периоде, путешествия в период Средневековья и их особенности, чем они отличались от предыдущего этапа развития туризма, а также зарождение туристской деятельности как организованной формы экономической деятельности и этапы развития туризма. И вот по этому вопросу мы обратимся к классификации, которая была разработана российским туризмологом Сапруновой. Если говорить об истории туризма в древнем периоде, конечно же, следует обратить внимание на то, что самым путешествующим народом в древнем мире были, конечно, древние римляне. Прежде всего это определяется тем, что древнеримская цивилизация была сравнительно развитой по сравнению с другими древними цивилизациями. Экономика Древнего Рима стояла сравнительно выше. Ну и, конечно же, в путешествиях очень большую роль играют дороги. В Древнем Риме строились очень добротные, удобные, прочные дороги, потому что римские дороги строились по всем правилам инженерного искусства. Путешествия в древнем мире, они не только осуществлялись на самом деле, и о них остались записи древних путешественников в виде египетских папирусов, китайских карт, потому что народы не только путешествовали, но они старались систематизировать свои знания, которые получали в процессе путешествия, и они воплощались в каких-то определенных носителях информации, и дошли, вот многие из них дошли до наших дней. В Древнем Риме и Древней Греции люди путешествовали с различными целями. Это было лечение, люди хотели развлекаться, их целью были различные зрелища. Кроме этого, они хотели участвовать в спортивных соревнованиях, в состязаниях по ораторскому искусству. И многие-многие другие причины вызывали необходимость путешествия. Удобства для путешественников в то время созданы были достаточно хорошие. Вот в Древнем Риме, например, были первые постоялые дворы построены вдоль дорог, в городах. Вот. Особенно важное значение имели те постоялые дворы, которые находились на главных дорогах. Они являются прототипами сегодняшних мотелей. И очень интересный факт – это то, что уже в то время применялось деление гостиниц по категориям. Были отдельные гостиницы для патрициев и для плебеев. Понятно, что для патрициев создавались такие гостиницы, в которых было очень высокое качество обслуживания, сравнительно высокое качество обслуживания, и предлагались разнообразные услуги, очень широкий ассортимент услуг предлагался. Ну и, конечно, это влияло на цену. Цены были значительно выше в этих гостиницах, чем гостиничное хозяйство, которые предлагались для плебеев. Ну, для плебеев, конечно, были и соответствующие цены установлены в этих гостиницах, и, соответственно, качество сравнительно было ниже. Кроме того, были специальные гостиницы, которые обслуживали только официальных лиц по специальным дипломам. Если перейти на следующий этап развития туризма, это в средние века, то цели туризма, цели путешественников, путешествующих изменились.
В этот период, вы знаете, что этот период откат экономики назад, стандарты проживания людей стали значительно ниже, и поэтому путешествия осуществлялись в основном с целью торговли и паломничества. Вот, паломничество было развито в Святую Землю на Западе и в Мекку и Медину в мусульманском мире. Основной причиной путешествия в средние века была, конечно, религиозная цель. Далее, в середине XIX века туризм начинает приобретать более такие организованные формы, и основоположником туризма считается Томас Кук. Вот, он первый понял, что организовывать и продавать туры очень выгодно. Но хотя его первое путешествие, которое было организовано в 1843 году, имело цель не коммерческую. Это был железнодорожный тур, организованный Томасом Куком для своей паствы, потому что он был священнослужителем. И целью этого путешествия была борьба с алкоголизмом, которая была распространена в тот период в Англии. И Томас Кук, будучи священнослужителем, как бы совершил это с целью борьбы с алкоголизмом, потому что в период путешествия было запрещено употреблять спиртные напитки. Но Томас Кук понял, что это очень выгодное дело, и впоследствии он стал организовывать уже коммерческие туры, и потребителями этих туров, конечно, были не рабочие, а элита, и причем продолжительность путешествия, география значительно расширились. Томас Кук стал организовывать туры в Европу, в частности в Париж, вот на выставке. Приглашал он элиту, и причем элита очень, так сказать, с большим воодушевлением принимала это приглашение, и образовался достаточно хороший туристский спрос. Далее Томас Кук стал организовывать туры в Новый Свет, в Америку, и, соответственно, география туризма стала расширяться. Если обратиться к периодизации истории развития туризма Сапруновой, то мы увидим 4 этапа. Сапрунова разделила всю историю развития туризма на 4 этапа. Первый этап называется это неорганизованный туризм, это до начала XIX века, он назван Сапруновой «Предыстория туризма», о котором мы, по сути, сейчас с вами и говорили. Вы получили информацию об этом этапе развития туризма. А второй этап туризма – это начало 19-го, начало 20 века, по сути, это 19 век. Этот период называется элитарный туризм. И именно в этом периоде возникают организованные формы туризма, появляются первые туристские фирмы, которые уже на коммерческой основе предлагают туры в различные города, в различные страны на достаточно большие расстояния. Третий этап туризма – это начало 20 века до Второй мировой войны. Этот этап назван социальным туризмом, потому что путешествующие уже не только элита, но и рабочие, сокращение рабочего дня, увеличение заработной платы, предоставление оплачиваемых трудовых отпусков, конечно же, положительно отразились на развитии туризма. И четвертый этап – это современный туризм, берет свое начало после Второй мировой войны. Это массовый туризм, когда для путешествия создаются достаточно хорошие условия, и люди, практически большинство людей, начинают путешествовать по миру, пользоваться туристскими услугами. Завершая этот вопрос, я также хочу обратить ваше внимание на
то, что вам необходимо ответить на контрольные вопросы для самопроверки, чтобы вы могли закрепить свои знания. Вот эти вопросы есть в слайдах, вот, которые будут размещены и вообще уже размещены на сайте Кыргызского экономического университета. Третий вопрос – это сущности и особенности современного туризма и туристской деятельности. Вот по этому вопросу мы обратим внимание на такие моменты, как туризм как объект исследования, это системный объект исследования, рассмотрим влияние туризма на экономику, а также рассмотрим туризм как отрасль и ее место в экономике Кыргызской Республики, а также факторы, влияющие на развитие туризма. Переходя к рассмотрению этого вопроса, следует отметить, что на сегодняшний день существует по крайней мере 4 точки зрения относительно сущности туризма как объекта научного исследования, объекта изучения. Вот. Одни туризмологи считают, что туризм следует рассматривать как отрасль, другие считают, что это экономическая деятельность, третьи считают, что это рынок, а четвертый считает, что туризм – это и есть общественное движение. Между этими понятиями сложно провести такую четкую грань. На самом деле туризм следует изучать и исследовать и как отрасль, и как экономическую деятельность, и как рынок, и как общественное движение. Рассматривая туризм как отрасль, необходимо обратиться к классификации Всемирного банка, к методологии Всемирного банка, который на сегодняшний день используется Всемирной туристской организацией для анализа экономического воздействия туризма. И согласно этой методологии все страны разделены на 3 группы. Первая группа стран – это страны, в которых туризм играет незначительную экономическую роль. Здесь туризм занимает до 5% ВВП. В странах, где туризм играет среднюю экономическую роль, доля туризма в ВВП должна составлять 5-25%. А в странах, где доля туризма в ВВП составляет более 25%, это страны, в которых роль туризма в экономике высока. Если обратимся к показателям туристской отрасли в Кыргызстане, то доля ВВП туристской отрасли ВВП Кыргызской Республики в 1999 году составляла 2,5%, а в 2001 году она составила 4,2%. Как мы видим, достаточно высокий прирост наблюдается в эти годы. Но если рассмотреть, скажем, период далее, вот, начиная с 2002 и до 2019 года, наблюдались небольшие колебания. И вот если возьмем последние годы, да, в 2016 году доля туризма в ВВП составляла 4,6%, и в 2019 году 5,2%. И в 2017 году доля туризма в ВВП составила 5%, и в 2017 году, следовательно, Кыргызстан вошел в группу стран со средним экономическим влиянием туризма. К сожалению, 2020 год оказался опять-таки очень переломным в истории развития туризма в Кыргызстане, потому что пандемия коронавируса, политические события последние, которые имели место в нашей республике, сыграли негативную роль в развитии туризма, и вклад туризма в ВВП республики упал до 2,9%. Это, конечно, очень низкий показатель, учитывая наши потенциальные возможности. Если рассматривать туризм как комплексное явление, конечно, туризм представляет собой такую систему
4 взаимосвязанных элементов. В этой системе очень большую роль играют производители туристских товаров и услуг. Это все предприятия, компании, которые оказывают туристские услуги или производят туристские товары. Это авиакомпании, железнодорожные компании, практически все транспортные компании, предприятия размещения, предприятия питания, предприятия, предлагающие услуги развлечений и, конечно же, предприятия, которые производят товары, сувениры, туристские снаряжения и так далее. Организаторами туристских путешествий являются туроператоры, турагентства, это могут быть индивидуальные предприниматели. И здесь, конечно, очень большую роль играют туроператоры. Туристские дестинации, это туристские направления, тоже являются очень важным элементом этой системы. Практически это то, ради чего предпринимаются путешествия со стороны туристов. И, конечно, сами туристы играют очень большую роль, формируя туристский спрос на туристском рынке. Если рассматривать направление влияния туризма на жизнь общества, на, скажем, национальную экономику, то можно эти направления рассмотреть с 3 точек зрения. Это с точки зрения экономического влияния, социального влияния, гуманитарного влияния. Экономическое влияние туризма заключается в том, что туризм способствует экономическому росту страны, и не только страны в целом, а также ее регионов. Развивается предпринимательская среда, это очень важно, особенно вот для Кыргызстана. Для развития сельского туризма очень важное значение имеет для Кыргызстана, потому что большая часть населения страны составляют сельские жители, и в сельских территориях есть необходимость развития предпринимательской среды. Кроме того, туризм отличается высоким уровнем эффективности, быстрая окупаемость инвестиций именно в туристской сфере предоставления туристских услуг, то есть это имеется в виду деятельность туроператоров, турагентов. А также туризм является мультипликатором роста национального дохода, занятости, а также развивается местная инфраструктура, которой могут пользоваться не только туристы, но и местные жители. Туризм также способствует поступлению в страну свободно конвертируемой валюты. Это тоже очень и очень важно. Социальное значение туризма проявляется в том, что она способствует восстановлению трудоспособности населения, создаются рабочие места, обеспечивается население доходами в виде заработной платы, в виде дополнительных источников доходов за счет продажи какой-то сувенирной продукции, других товаров местного производства туристам. А также туризм является источником дополнительных доходов населения, которые предоставляют какие-то услуги, ну, в частности, услуги проживания могут предоставлять не только отели, гостиницы, но и, конечно, местное население. Ярким примером тому является северная часть, северное побережье озера Иссык-Куль в Кыргызстане. А также повышаются жизненные стандарты проживания населения, и свободное время населения используется с пользой для населения. Гуманитарное значение туризма проявляется в мирной направленности туризма, также совмещается отдых с познанием, но самое большое гуманитарное значение туризма заключается в его экологической направленности. Экологический туризм способствует охране окружающей среды и способствует реализации принципов устойчивого развития туризма, потому что мы, нынешнее поколение, должны передать будущему поколению природу, среду чистую, в чистом виде, и этому способствует экологический туризм.
Гуманитарное значение туризма в очень высокой степени проявляется в его воспитательных функциях. При этом воспитывается не только молодое поколение, но и взрослое поколение в процессе осуществления путешествий. То есть появляется уважение к иной культуре, к иным ценностям, возникают как бы дружеские отношения между различными народами, между различными этносами. Это гуманитарное значение туризма имеет очень важное значение. Вместе с тем, не только туризм оказывает влияние на общество, но и на туризм оказывает влияние состояние общества, состояние экономики. Например, рост реальных доходов населения способствует активному развитию туризма. Здесь в качестве примера можем рассмотреть Кыргызстан и Россию. Да? Вот в России это туризм, это экспортоориентированная страна. Вот, экспортоориентированная отрасль, потому что российские туристы имеют высокие реальные доходы населения, и россияне путешествуют в разные страны, в частности в Турцию, Таиланд, Кипр и другие страны. К сожалению, в Кыргызстане реальные доходы невысокие. У нас туризм в нашей стране экспортоориентируемой, моя отрасль считается, в отличие от туризма в России. В России она импортоориентированная, у нас экспортоориентированная, потому что реальные доходы населения, они высокие, и поэтому население Кыргызстана не имеет таких широких возможностей, как население России. Вот положительное влияние, конечно, оказывает справедливое распределение доходов среди населения страны, а также стабильность национальной валюты, экономическая стабильность, политическая стабильность и многие другие. Факторы, которые отрицательно влияют на туризм, конечно же, это экономические кризисы, политические кризисы. Тому примером ярким являются, конечно, события в Кыргызстане 2005-2010 года, последние политические события, которые способствовали тому, что развитие туризма приостановилось. Ну и, конечно же, различные болезни, эпидемии, в частности, пандемия коронавируса, которая оказала очень большое влияние на туризм на мировом уровне и туризм в Кыргызской республике. Также негативное влияние оказывают природные катаклизмы. Вот, различные цунами, землетрясения, наводнения, извержения вулканов и так далее. Рост безработицы, сокращение заработной платы приводит к тому, что местное население как бы не очень доброжелательно относится к туристам, так как туристы позволяют себе большие расходы. В течение года, то, скажем, россияне собирают эти деньги, накапливают, и во время путешествия эти туристы могут себе позволить расходы определенные, и это вызывает чувство зависти среди местного населения. Кроме того, ограбления могут быть, то есть как бы обостряется криминогенная обстановка в туристском регионе, что отнюдь, конечно, не способствует обеспечению безопасности туристов. Это негативно влияет на развитие туризма. А также нестабильная ситуация с валютой. Это, конечно, все факторы, которые отрицательно влияют на туризм. По данному вопросу тоже необходимо ответить на контрольные вопросы. И в заключение следует отметить, что туризм – это слово, хотя впервые оно было использовано в 1800 году, оно имеет более глубокие корни, уходя в Древнюю Грецию своими корнями. Слово «торнос» в переводе означает оборот, круг, круговое движение.
На современном этапе туризм носит массовый характер, и более такое самое активное развитие туризма приходится на последние 8 лет перед пандемией коронавируса, когда были очень высокие темпы роста туризма. Туристские потоки увеличивались ежегодно на 4%, это очень высокий показатель. К сожалению, эти темпы роста были остановлены пандемией коронавируса, и туризм как отрасль экономики больше пострадал, чем другие отрасли экономики, не только на мировом уровне, но и во многих на национальном уровне, в том числе и в Кыргызстане. Кроме того, подводя итоги, следует обратить внимание на то, что туризм следует изучать и как отрасль, и как экономическую деятельность, и как рынок, и как общественное движение, потому что это комплексное явление, требующего системного подхода при проведении исследований, при изучении. Таким образом, мы завершили рассмотрение первой очень большой темы. Надеюсь, что вы получили необходимый объем информации, ответите на те вопросы, которые были вам предложены по 3 вопросам, и закрепите знания по данной теме. Всего вам доброго, до свидания и благодарю за внимание.